Причем приди, и нехай будет радость Духа Святого Твоего. Приди, мы Тебе чакаем, приди, как ясного дня святого. Причем приди, и нехай будет радость Духа Святого Твоего. Приди, мы Тебе чакаем, приди, как ясного дня святого. Причем приди, и нехай будет радость Духа Святого Твоего. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Приди, мы Тебе czekają, tak się śpiewali, z odkrytym sercem, przewrotnym. My gotowi do zустрічі z Panem. I On się nie przyjdzie podczas tej świętej mszy w postaciach sakramentalnych, ale my śpiewamy tak samo, jak On już przyszedł i zabrał nas. I одарил нас тою знагородою, на яку вже сподіваємося, кожен з нас взяти тую знагороду, до якої покликаний. Чи справді я вірю, що дойду до святості. Эту святую мшу спrawuję do Bożej miłosierności we wszystkich intencjach, jakie my składali podczas tej świętej mszy, składają dla żywych prosin Bożego błogosławienia, nawiertania, zdrowia duszy i ciała, a tak samo wyjścia z różnych zależności współczesnego świata, a dla pamiętnych radości życia wiecznego w wolodarstwie z uwazgrosłym Panem. Przeprosimy Pana Boga za wszystkie nasze grachy, aby mogli z czystym sercem skłaść tę najświętszą ofiarę. Spowiadajmy się Bogu всемогутнему. Братья и сестры, что сгрешил я ныне, думкою, словом, ушибком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Всемогутный, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Молим się. Boże, Ty chcesz przebywać w sercach prawych i szczerych. Uczyni, aby dziękujący Twojej łasce, stań godnym miejscem Twojego przebywania. Przez Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żyje i władamy w jedności Ducha Świętego, Bóg prazu siebie, jaki wieczny ja. Amen. Читание книги «Бытия». На всю землю была одна мова и однаковое слово. Рушившись к усходу, люди знайшли у земли Синаар равнину и поселились там. И сказали один одному: давайте наробим цеглы и опалим огнем. И стала у их цегла заместо каменем, а земляная смола заместо вапны. И сказали они: давайте сбудуем себе город и вежу, в вершине якой вознесется до небесу, и зробим себе знак, как не рассеется на поверхне усё земли.
И сошел Пан поглядеть в город и вежу, что будовали сыны человечие. И сказал Пан: вось один народ и одна мова на усіх, и вось, что почали робить, и не отступятся они от того, что задумали учинить. Сидим же и измешаем там мову ихнюю, так как один не разумел мовы другого. И рассеял их Пан оттуль на поверхню всей земли, и они перестали будовать город. Тому дадено ему имя Вавилон, бо там змешал Пан мову всей земли, и оттуль рассеял их Пан по поверхні всей земли. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Пан касує наміри язичника, знищає задуми народа. Наміри Пана тривають навіки, задуми серця Ягоного з покоління в покоління. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Щасливий народ, Богом якого єсть Пан, народ, який он вибрав собі у спадщину. Пан поглядає з небеса, бачить усіх синов чоловічих. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. З місця посаду свого ён глядить на всіх, хто живе на землі. Ён створив серце кожного з їх і зважає на всі їхні чини. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Алілюя, алілюя, алілюя. Алілюя, алілюя, алілюя. Я назвалася брамі, каже Пан, бо все, що чув от Отця моєго, я сказав вам. Алілюя, алілюя, алілюя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія Павла Марка. Слава Тобі. У той час Єсус, покликавши на то разом з учнями своїми, сказав їм: коли хто хоче йти за мною, нехай одречеться от себе, возьме криж свой і іде за мною. Бо той, хто хоче життя своє врятувати, загубить його. А хто загубить своє життя для мене і Євангелія, той уратує його. Бо яка користь чоловіку, коли він здобуде увесь світ, а життя своє згубить? Бо що дасть чоловік взамін за своє життя? Хто буде соромитися мене і моїх слов перед этим неверным и грешным поколением, того посоромится и Сын Человечий, коли придя у славе Отца Своего за анgelами святыми. И сказал ему: соправді кажу вам, некоторые з тих, хто тут стоїть, не спознає смерті, покуль не убачить володарства Божого, якое прийде у моці. Гэта слово Пана. Слава Тобі,
місце. Сьогодні, як завжди, хочу похилитися над першим читанням. Добре знаємо цю ситуацію, про яку ми читаємо, коли пам'ятаємо, навіть з дитячих промов, таких наших дідуль, бабуль, як розказують, що народ хотів побудувати башню, великую башню, и все, уже собрался, уже браться идея. Та башня незвычайная была, достание неба, а у понятия этого народа достать небо, это значит достать Пана Бога. Кто-то тебе сказал, ну добрая справа, наконец человек дойдет до Пана Бога, знойте этого Бога. И чему тут Богу это не подобается, что он за хвиля зайдет и скажет, нет, это народ одной мовы, треба помешать мовы. І сьогодні ми маємо англійську, японську, китайську і так далі. Можна було перечислять, як ми не могли домовиться. А чим этот человек такий, що він мог би змінити цей світ Божий? Щоб боявся, що заправду чоловік достане до Пана Бога? Ні. Бо чоловік землі і так не достане до Пана Бога, поки йому життя триває. Але всі ці справи, які би нам здавалися, які ми чинимо, які з'являються сенсом нашого життя, видається, що це з'являється нашим Богом. Учора хіба ми читали у Євангелії, або позавчора, не пам'ятаю, що коли чоловік буде ускладати надію на чоловіку, на ніщо не придатне, але коли буде складати чоловік надію на Пана Бога, ну то буде справді у доброму напрямку вести. У доброму напрямку вести. Чому так з'являється? Тому що кожен з нас має прийняти поставу покори. А що це означає прийняти поставу покори? Це слово не модно в сучасному світі. Бо наш свят заохочує до розбою, до робіння кар'єри, до витякінності у світі. А похилити голову, ми так думаємо, принизиться, коли нас людство поставить в правий бок, коли нас кричать, ще уші закрити. Нет, братья и сестры, это блудное понятие термину покора. Нет, оно не такое, сучасный свет его изменил. И мы не так принимаем слово «быть покорным». Быть покорным у понятий – это зразуметь и стать у правды перед собой. До чего я покликаю? Вот только человек покорный может признать высший Бога. Только человек покорный может зразуметь это. Это не означает, что коли на меня кричать, повинен схилить голову и вести. Коли это так, коли моя вина вот это, я повинен поступить. А коли нет, я повинен борониться так само. Будем читать, что и Святый Павел неоднократно, коли его будет обвинувачивать, он будет оправдываться. Або Иисус Христос так само. Коли будуть спробувати його укамінувати, там читати, за що, за що ви хочете мені камінувати? Чи то, що добре сказав, що древно. Чого мене критикуєте? Чи я життя врятував, чи я волцарів? Що я не зробив? Забити чоловіка і його врятувати? Так само борониться. Постава покори доведеться по своїм покликанні. А кожен з нас знає це покликання, бо кожен з нас створений на образ подивитися Пана Бога. І тут есть у гэтых людях у сённяшнім чытанні бракуе покоры. Проявляется пыха. Побудуем, давайте побудуем. Давайте достанем до неба. Давайте будем богами. Бо кто выше залез в Всевышний Вседокрёв. Кто выше залез в уступни иерархии, то и будет кировать теми, что ниже, и ему наплевать на то, что снизу. Наиважнейшее, как мое житё было богами наилепей. Как мое життя было сповнено. Это блудное понятие влади, блудное понятие того, кем я есть, або кем я хочу быть. Это тычется кожного з нас. І сьогоднішнє Слово Боже про це говорить. Сьогоднішнє це читання. Давайте збудуємо собі город. Кому собі? Там Пана Бога нема. Ні Пану Богу, ні Божим людям. Собі давайте. Для нас. Оббудуємося, що саме чоловік, оббудуємося в своїм житті. Усім закритий.
сидіць можа в інтэрнэце, сидіць у сваіх справах, сидіць у сваіх абавязках, сваёй кар'еры, сваёй працы, і больш яго нічога не інтарэсуе, будуе сабе горад, будуе сабе вежу. І ўжо можна стаць на неба, уже там ёсць. Але нічога гэтым не сёння. Потом гаворыць, штосьці пашло ў маім жыцці не так. Бог зашоў, Бог паглядзеў і памяшаў, можа, не языкі у нашай мове, але думкі, планы нашы, якія мы сфармавалі. Навошта? Не для таго, што нас не кахалі, але каб мы знайшлі сабе ізноў пакору і нанова хацелі адкрыць нашае пакліканне. Для чаго мы пакліканыя? Просім за тым, каб мы былі шчаслівым народам, аб якім мы заспявалі сённяшні псальмы. Шчаслівы народ, які Пан сабе выбраў. Па шчасці нашаму заклікацца ў тым, што мы прымем паставу пакоры і адкрыем сваё пакліканне, да чаго мы пакліканыя. І прыпомнім, якое было пакліканне Панам Богом першага чалавека, а вобразам першага чалавека сёння мы ўсе з'яўляемся. І гэты вобраз быў адноўлены дзякуючы ласцы Пана Бога Езусам Христом. Паказаны новы выбар, новы кірунак, новы напрамак, каб дайсці да святасці, якая падараваная кожнаму з нас па Пасху Святым. Да Бога, які жадае завесці нас да вечнай радасці і шчасця, узнесём нашае супольнае просьбы і малітвы. Молимся за Святый Костел, как молитва его детей выпросила спокой для людей всего свету. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за пастора Костела, как верно и мужно обороняли дорученное им служение. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за святоров, как они обвешали слово Пана с почуттем отказности перед Богом и людьми. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за хворых и терпящих, как яны, поєднані з Христом у Его крижі, змогли удельничать у Его хвалебном воскресении. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за нас тут собраны, когда во всех обставинах нашего життя мы заставались верными Христу. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Молимся о всех таких интенциях, где мы заставляем Божьей милосердности, для всіх живих потребних Божих ласкав, навертання, здоров'я душі і тіла, а для померлих радості життя вічного у володарстві небесним, а так само пробачення їм грехов усіх. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Боже, Ты жадаешь збавить всіх людей, выслухай наши молитвы и допоможи нам стать верными послідовниками Твоего Сына, який з тобою живе і володарить раз усі віки вічні. Амінь. Молитесь, как мою и вашу Ахвяру, принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме Ахвяру з рук Твоїх на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому.
Просим Тебя, милосердный Боже, нехай это як вяра нас очистить и обновить, и забеспечить вечный народу тем, кто выконывает Твою волю. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Pan z Wami И с Духом Твоим Bogu serce. узносим их до Пана. Dziękuję Panu Bogu naszemu. Godna это и справедливо. Za prawdę godna weta i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna, jak my, Święty Ojcze, zawsiody i wsiudy Tobie składali podzięku, pracu miłowanego Syna Twojego, Jezusa Chrysta. I on słowo Twoje, przez jakie Ty się stworzył, Jego ucielonego od Ducha Świętego i narodzonego z Panny Maryi, Ty posłał na nie zbawu Twojego Kupiciela, i spełniając Twoją wolę, nabył dla Ciebie naród święty, rozmaścił na krzyży swoje ruki, как śmierć ранах przyjęli z mертвых powstanie, a mu zaniołami i duszymi świętymi, my prosławiają Ciebie razem z nimi usklikający. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Господа вершинах, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана. Осанна на вершинах. Zaprawdę Boże Ty święty, krynica usianiatej świętości, tam urodził Ciebie, a świeci obydwie dary pracою Ducha Twojego, abyśmy stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom kawusze. Wierujcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie pomagu składający, wydał swoim uczniom kawusze. Wierujcie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapowiedu, jaka jest za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Это czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягу. Wspominając śmierć z dnią wypowstania Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich wspomnienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stać przed Tobою i służyć Tobie. Pokorno молим Ciebie, как усих нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрал в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконаливал любови, разом с Папом нашим Францишком, Biskupом нашим Юзефом и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які пастулю надії на воскрешення, і про всіх, хто в ласці Твоєї одійшов з этого світу, и дозволь им убачить святого обличия Твоего. Просим Тебя, zmiłuj над усіми нами, как мы заслужили удел в житии вечном, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Мариной, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, благословенным Отцом Брониславом и усими святыми, які спрадвеку подавались Тебе. Как зимние мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже Ojcze Всемогутный,
У jedności Ducha Świętego usiałażana i chwała, wraz u siebie wieczny. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос, Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, ale zbaw nas od zła. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольные от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прища Збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój dаю вам. Просим, не зважай на грехи наши, ale на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно з Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом И Твоим. радайте ближнему знак супокою. Які вяришна Тебе, грехи світу, змилуйся над нами, баранку Божий, які вяришна Тебе, грехи світу, змилуйся над нами, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, а дари нас упокоєм. Woś baranek Boży, woś той, хто бере на себе грехи світу, благословленный, покликанный на вечерю Божию. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, а не скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Прости, Боже, вечностью Божией. Витаю, манна, что с небес падает, несмак роскошный, сердца учиняет. Люди, придите, очуйтесь, смогли, лепший у свете. Витаю древо, звеничного раю, гостя верховный, слухав життя дальних, хто поскаштує, той смерти так близкой не забоится. Молимся. Бог не дарил Христичный, просим Тебе, каждый за все и правды этого хлеба, який дає життя собравное, раз Христа Пала нашего. Аминь. Святый Архангел Михаил, Держи нас в змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси и пастор злого духа, покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якие нас будут рушить по свете. Аминь. Дай силу нам, один Тройцы, Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, увала царства свое прими. Аминь. Panie Jezu, пусть каждый из нас приходит встать перед Твоим обличием. Мы мощно верим в Твою присутность. Теперь у кавалку хрупкой этой кости, ale tak samo w sakramencie Świętej Komunii, jaką только что приняли. Choć my niegodne, ale wdzięczne Tobie za wszystkie dobrodziejstwa i łaski, jakie Ty nam dajesz. My dziękujemy Tobie za przeżyty tydzień, pracowny tydzień, za wszystkie te sprawy, jakie były możliwościami naszego losu, jakie my wykonali. Za wszystkich ludzi, jakich Ty postawił na naszej drodze, ale tak samo i tych, z jakimi nam ciężko w życiu, które wypróbują naszą zaprawną любовь. Dziękuję Tobie za to, że Ty jest pośród nas w każdą chwilę, że Ty kłopoczysz się больше, чем my sami. Za
самих себе. Дякую Тобі за всіх тих, хто нас підтримує своими молитвами, намаганнями, працями, візитками, обов'язками, за всіх тих, хто є у нашому житті на першому місці. Просим Тебе во всіх тих інтенціях, яких ми спробуємо в эту святую мшу, за всіх тих, хто потребує ласки. Просим в особливий спосіб об навертанні для кожного з нас, наших близьких. Одари нашими ласками, здоровьем души и тела, благослови на кожний день, а так само будь радостью і сенсом життя кожного з нас. Просим так само за тих, кого вже нема серед нас. А може ще вчора, може год, може 20 годів тому назад молилися з нами. Були присутні в нашому житті, споживали посілки. Так само за їх хочемо, щоб вони були насичені, Пане Боже, Тобою, у Твоїм володарстві. Хочу просить Тебе, Ты, кого Ты сам научил, святую сестру Фаустину, сказал, просите милосердности, молитесь рядочком, а Бог, добрый и милосердный, выслухая вас, когда это будете чунить с верой. Отче наш, который есть в небе, святись имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь. Витание, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты и женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в великую смерти нашей. Аминь. Веру в Бога и Отца Всемогутного, Спасителя неба и земли, и Иисуса Христа, Сына Его, единого Пана нашего, який був зачатий від Духа Святого, народився з Діви Марії, замучений при Понтії Пілаті, укрижований, пом'яний, був похований, зійшов до отмирання на третій день, воскрес померлих, узійшов на небо, сядить праворуч Бога, Отца Всемогутного, оттуда прийде судить живых и померлых. Веру в Духа Святого, святый костел католицкий, едность святых, отпущение грехов, воскрешение тела, житие вечное. Аминь. Отче Предвечный, оставил Тебе тело и кровь, душу и Господь, величего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Как перепросить за грехи наши и всего свету. деревоболезной муки, Будь милосердный для нас и до всего свету. деревоболезной муки, Будь милосердный для нас и до всего свету. деревоболезной муки, Будь милосердный для нас и до всего свету. деревоболезной муки, Будь милосердный для нас и до всего свету. деревоболезной муки, Будь милосердный для нас и до всего свету. деревоболезной муки, Будь милосердный для нас и до всего свету. деревоболезной муки, Будь милосердный для нас и до всего свету. деревоболезной муки, Будь милосердный для нас и до всего свету. деревоболезной муки, Будь милосердный для нас и до всего свету. деревоболезной муки, Будь милосердный для нас и до всего свету. Отче Предвечный, даруй Тебе тело и кровь, душу и Господь, наилучшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Как превратить за грехи наши и всего свету. Тебя
милосердный на нас и до всего света. где его болезни и муки, Будь милосердный на нас и до всего света. где его болезни и муки, Будь милосердный на нас и до всего света. где его болезни и муки, Будь милосердный на нас и до всего света. где его болезни и муки, Будь милосердный на нас и до всего света. где его болезни и муки, Будь милосердный на нас и до всего света. где его болезни и муки, Будь милосердный на нас и до всего света. где его болезни и муки, Будь милосердный на нас и до всего света. где его болезни и муки, Будь милосердный на нас и до всего света. Отче предвечный, обдаруй тобі тіло і кров, душу і душу, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Как превратить за грехи наши и всего света. Вери Его болезненной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. вери Его болезненной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. вери Его болезненной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. вери Его болезненной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. вери Его болезненной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. вери Его болезненной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. вери Его болезненной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. вери Его болезненной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. вери Его болезненной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. вери Его болезненной муки. Будь милосердный на нас и до всего света. Отче предвечный, обдаруй Тебе тело и кровь, душу и воскрес, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Как превратить за грехи наши и всего света. Деле Яхова небесной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. деле Яхова небесной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. деле Яхова небесной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. деле Яхова небесной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. деле Яхова небесной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. деле Яхова небесной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. деле Яхова небесной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. деле Яхова небесной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. деле Яхова небесной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. деле Яхова небесной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. Отче предвечный, обдаруй Тебе тело и кровь, душу и воскрес, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего, Иисуса Христа. Как превратить за грехи наши и всего света. Деле Его болезненной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. деле Его болезненной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. деле Его болезненной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. деле Его болезненной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. деле Его болезненной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. деле Его болезненной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. деле Его болезненной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. деле Его болезненной муки, Будь милосердный на нас и до всего света. деле
Его болезной муки, Будь милосердный для нас и за всего света. Его болезной муки, Будь милосердный для нас и за всего света. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się над нами и над всем светом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się над нами и над всем светом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się над нами и над всем светом. O krov i вода, якая выплыла з найсвятейшего сердца Иисуса, як крыница милосердности для нас. O krov i вода, якая выплыла з найсвятейшего сердца Иисуса, як крыница милосердности для нас. O krov i вода, якая выплыла з найсвятейшего сердца Иисуса, як крыница милосердности для нас. Jezu, święta siostra Faustyna, święty Jan Paweł II, благословенный ksiądz Michał Saputko, благословенный ojciec Bronisław Makiewicz. Tajemniców sakramentu osłaniaj maszczyną Ciebie, prosić postarowie prawa, Bożonowi zapalenie, что нам rozum nie tłumaczyć, światło wiery przyda się, Bogu wiecznemu Ojcy, błogosławienie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Tworcu wiecznego życia, Duchu, что от них походит, Dawcu wiecznego światła. Amen. Молимся. Boże, Ty w najświęciejszym sakramencie pokinął nam spamięć swojej muki. Prosimy Ciebie, dołoży nam tak uszanować Ciebie tajemnicy Twojego ciała i krwi, как мы завсёды отчували плод Твоего откупления, jak Ty żyjesz i władajesz Słowa Ojcom jedności Ducha Świętego, Bóg prazu się wieki wieczny. Amen. Amen.